Во всех газетах вас представляют как ярую революционерку. Это их дело, пусть пишут. Но вы ведь принимали участие в подготовке этого переворота. Что скажете? Что вы хотите от меня услышать? Скажите прямо, и я отвечу. Я решу, что сказать. А то ходите вокруг да около, вас трудно понять. Что вы думаете о случившемся? То, что случилось в Панаме за эти 10 дней... Вы были в тюрьме? Да, я оказалась в тюрьме. Но именно об этом я не хочу и не буду с вами говорить. Марго танцевала и оплачивала из своих средств амбиции Тита. Но вскоре в ее жизнь ворвалось нечто свежее и не... В 61-м королевский балет гастролировал в Советском Союзе, а Кировский балет в Париже. И в аэропорту Орли блистательный солист Кировского балета Рудольф Нуриев совершил свой знаменитый прыжок к свободе. В феврале 62-го началось легендарное партнерство Фонтейн и Нуриева. Фонтейн было уже 42. Сотрудничество с 23-летним Нуриевым дало мощный толчок ее творчеству. Впервые они появились вместе в Жизеле. Неистовый Нуриев заряжал энергией сдержанную Фонтейн. Это помогло ей найти новые краски и придало ее танцу чувственную силу. Постепенно роль танцовщика в балете становилась более значимой. Теперь не только балерина властвовала на сцене. Фонтейн позже вспоминала. Мне кажется, нам обоим это пошло на пользу. Меня беспокоило, как я выгляжу рядом с таким молодым, блистательным танцовщиком, чьи прыжки буквально завораживают публику. Никто и не посмотрит на меня. И он тоже почему-то думал, она известная балерина, никто и не посмотрит на меня. Таким образом, нам обоим казалось, что мы находимся не в лучшей форме и недостойны друг друга. Но это и было хорошо. Были ли Фонтейн и что Нуриев был геем? Однако в их танце чувствуется подлинная страсть. Это осталось и в памяти, и на пленке. Их отношения были сложными и глубокими. Но это очень раздражало Тита Ариаса. Тито продал дом в Лондоне и какое-то время жил в Панаме, совмещая политику с любовными романами. Но он все больше зависел от денег Марго. Именно поэтому резко возросла стоимость лета. Поползли слухи о надвигающемся разводе. Бомбы не было. Бывший союзник Тита выпустил в него 5 пуль. Однако причины покушения не были политическими. У Тита был роман с женой незадачливого убийцы. Марго вылетела в Панаму, где ее муж боролся за жизнь. Тита парализовала. Он просил, чтобы ему дали умереть. Марго держалась стойко. Вопреки возражениям семьи Тита, она увезла его в Англию и поместила в госпиталь. Лечение продлилось 2 года. Оставшуюся жизнь Тита провел в инвалидном кресле. Марго исполняла новую роль – нежной, заботливой и преданной жены. Но несмотря на танцевать, теперь изменник Тита стал узником любви Марго. И глаза говорят правду. Уверенность в своих возможностях обеспечили Марго Фонтейн невероятно долгую карьеру. Стой, стой, не торопись. Стой, стой. В 70-м ей исполнилось 51, и она в последний раз появилась в Жизеле. В июне 79-го Фонтейн последний раз танцевала с Нуриевым после полуденный отдых Фавна и «Видение розы».
В том же году Марго танцевала «Видение розы» с Михаилом Барышниковым для телевизионного сериала под названием «Магия танца». В Лондоне Фонтейн посетила дом кумира ее детства Анны Павловой. Прекрасно, что музей Анны Павловой открыт каждую субботу. Сохранились некоторые из ее костюмов, старая швейная машинка, украшения, в которых она выходила на сцену. А вот ее туалетный столик, которым она пользовалась в 2010 году, во время первого лондонского сезона. В 1984-м Фонтейн и Ариас купили ранчо в Панаме. Марго опекала мужа и ухаживала за скотом. Жизнь была простой, но она наслаждалась ею. Ее мать скончалась в 1988-м. Марго уже была больна раком, но скрывала это от всего мира. Большую часть счетов за ее лечение оплатил Рудольф Нуриев. Тито Ариас умер в 1989-м. Уход за ним поглотил все сбережения Марго Фонтейн. В мае 90-го Королевский балет дал гала-спектакль «Ромео и Джульетта», учредив фонд помощи Фонтейн и стипендии молодым артистам балета. Это был ее последний поклон в Ковент-Гарден. В 1991 году смерть избавила Фонтейн от невыносимых страданий. Она лежит рядом с Тито Ариасом. Она вышла за него замуж, оплачивала его политические авантюры, терпела любовные похождения, но не рассталась с ним. Марго Фонтейн любила Роберто де Ариаса, но ее самой большой любовью, несомненно, был балет. You hold me in your eyes, in your own special way. I wonder how you know the things I never say. I can't imagine life without you by my side. The power of your love is all I need tonight. I know there have been times that I have caused you pain. I'd turn them all around if I could start again. There's something I must say, I know it's overdue. The sweetest thing I've known or ever called my own begins and ends with you. How I love you, how I love you. The softness of your lips, the color of your hair, the memory of your touch remains when you're not there. The echoes of your laughter when I'm feeling blue. The meaning of my life, it all begins with you. So come into my arms, lay down by my side. The moon is always there to keep our love alight. I've reached so very high for everything that's mine, and at the top is you. I want you for all time, a dream forever new. How I love you, how I love you.